В мае 2023 года я выпускал видео, где рассматривал различные программы, задача которых состояла в замене или же каком-либо функциональном дополнении стандартной оболочки рабочего стола в Windows. Под этим видео я встречал некоторое количество комментариев, где указывали на отсутствие каких-либо прочих оболочек рабочего стола. В частности, упоминали KDE 4 для Windows, Dashboard 3 и 3D-NA Desktop. Во-первых, хочется сказать спасибо тем людям, которые просвещают других зрителей по теме оболочек в комментариях. Во-вторых, этих самых оболочек под Windows разного года выпуска и предназначения существует огромное множество, и рассмотреть каждый актуальный для своего времени вариант чисто физически не получится, да и по хронометражу у меня это тоже не особо как-то представляется. Вступление вступлением, но ради чего мы здесь собрались, собственно? Пусть вопросом кастомизации системы задавалось не такое большое количество людей, сопутствующие программы по превращению одного интерфейса системы в другой имели востребованность. Подобные программы я буду называть здесь как пакеты, чтобы было легче. И в этом видео мы как раз и рассмотрим подобные пакеты из разных эпох. Узнаем прикол, а точнее смысл этого движа в эпоху старых Windows и выясним их смысл сегодня. Напоминаю, что все представленные здесь программы показаны в сугубо образовательных и демонстрационных целях, а любые проверки данных программ на своей системе передаются сугубо под вашу ответственность и все возможные риски. Ставьте чаек и берите печеньки, потому что это явно будет надолго, а мы начинаем. Начнем с вопроса о смысле существования подобных пакетов в пик своей популярности. Как многим известно, пакеты оформления Windows предназначаются для смены дизайна окружения рабочего стола. Они могли менять не только стандартный рабочий стол, но и прочие элементы системного дизайна. К примеру, ту же Windows XP можно было превратить в Vista, в семерку или вообще сделать похожей на какую-нибудь macOS и, господи, Ubuntu, и это без переустановки операционной системы. Пик подобного движения приходится на 2000-е, а если быть точнее, в эпоху Windows XP. Пакеты оформления использовались для придания старой, уже имеющейся на компьютере OS, облик новой, так как в некоторых случаях дизайн новой OS мог очень сильно привлекать, да и многим всегда же хочется попробовать что-то новое, ведь так? Однако не у всех могла быть возможность попробовать эти самые новые версии у себя на компьютере по разным причинам. Самое распространенное, вероятно, являлось несоответствие требованиям. В качестве демонстрации можно взять Windows Vista. На момент ее выхода в 2007 году многие пользователи почти сразу же столкнулись с ее недостатками. Во-первых, дичайшее падение производительности в определенных моментах по сравнению с Windows XP. Во-вторых, находили место и проблемы с драйверами, хотя скорее всего в этом имеется и доля вины производителей устройств. И в-третьих, что еще забавнее, некоторые вообще не могли ее установить. Авось, системе 512 мегабайт АЗУ нужно, а у тебя меньше, поэтому я ничего не поставлю. Иди компик обнови, и потом в конце тебе пулят ошибку, установка не была завершена. А на тестовом компьютере моего знакомого с процессором Intel Pentium 3 на 533 МГц, видеокарточкой NVIDIA Riva TNT 2 и 512 мегабайтами АЗУ система могла вообще не запуститься. И тут уже дело может быть не в количестве АЗУ, а в частоте процессора. Для комфортной работы Windows Vista необходим процессор в 1 ГГц, для XP 233 МГц. Почувствуйте разницу, как говорится. Но стоит отдать должное. Для своего времени дизайн Висты шикарный, пусть он и опередил свое время. И многие как раз таки хотели себе этот дизайн, судя по огромному количеству инструкций на различных сайтах и наличию тех же самых пакетов на дисках а-ля «Вся Беларусь 2007 Purple Edition». Но сами по себе программы для изменения интерфейса появились задолго до Vista и XP. В этом видео мы начнем отсчет с Windows 98. В эпоху Windows 9X как таковых пакетов оформления еще не существовало, за исключением официального Microsoft Plus. Я тоже про него когда-то видео делал, пытался разобрать его историю. Там присутствовали темы оформления не только на различную тематику по типу природы, геометрии и различной фантастики, но и спонсорские видео Гарфилда и Фокстрота. Нет, это не тот самый логотип с лисичкой, а американская серия комиксов. Хотя стандартный базовый набор тем а-ля внутри компьютера, детектив, тоже ничего были.
Но сами возможности кастомизации оформления системы были сведены к минимуму. Подобные темы содержали в себе несколько иконок к стандартным папкам, тематическую звуковую схему, заставку экрана, цветовую палитру к классической теме и шрифт. Кому-то такого набора было вполне достаточно, да и в то время находилась куча людей, которые делали темы под Windows 9X, набросав туда собственной цветовой палитры, иконок и прочих мелочных вещей. Каждый по-своему художник, как говорится, да и тем более существовали программы по созданию тем, которые даже немного превосходили стандартный инструмент в панели управления. Desktop Architect называется. Позже появилась программа Windows Blinds, которая предлагала немного больше, чем стоковая программа оформления, но и она имела свои недостатки. К самой программе вернемся чуть позже. Вскоре энтузиаст под никнеймом Тихий создал свое приложение по изменению оформления системы под названием Revolution Pack. Да, эту программу я неоднократно показывал, но конкретно последнюю ее версию. Самая ранняя версия, которую я нашел, является 4.0, вышедшая в 2005 году. Этот пакет оформления меняет стиль операционной системы до неузнаваемости, по крайней мере пытается. Способ установки здесь тоже необычный. Вот тебе архив, вот тебе инструкция, вот тебе файлы и вперед. И да, нужно обязательно иметь установленные библиотеки Visual Basic 6 и Internet Explorer 5.5. В программе установки нам прямо говорят, что инсталляция программы может не иметь обратного эффекта, и все действия вы берете на себя. Нам предлагают установить поддержку восприятия 32-битных иконок на рабочем столе, поддержку фонов рабочего стола формата JPEG без включения Active Desktop, новый диалог завершения работы системы из Windows XP и много чего еще. Установка проходит быстро, и после перезапуска нас встречает ошибка от Run Once, ошибка запуска Explorer Exe и просьба переустановить систему. 10 из 10. Но спустя несколько попыток установки за кадром я увидел, что эта программа неплохо так переделывает систему под Windows Millennium Windows XP. Классическое окно при нажатии Ctrl-Alt-Delete, измененная панель управления, номер сборки 2700, что забавно, тени у меню и некоторые новые анимации. Вот только установка — это сплошной лютый квест. Последняя версия Revolution Pack вышла в 2010 году, и там уже вполне себе отлично. Можно было буквально отдаленно превратить систему Windows 7 с помощью тем и иконок. Поддерживалась установка из сторонних тем под эту программу. Автор Тихий известен не только Revolution Pack'ом, он также выпускал мини-программу Uberskin, которая по сути просто служила примером начальной реализации движка тем Windows 9X, а ныне является автором программы Start All Back. Windows Blinds. Первая версия этой программы увидела свет аж в 1998 году, когда разработчик Нил Бенфилд пришел работать в компанию Stardock. Данная компания искала разработчика для создания приложения по широкой кастомизации Windows. Но Бенфилд уже создал такую программу на год раньше, которая как раз и называется Windows Blinds. Благодаря сообществу программа быстро доходит до версии 1.0 и добавляет в себе множество тонких настроек внешнего вида системы. Начиная от уникальных анимаций, заканчивая модульными темами и возможностью запуска скриптов. Программа является платной, и цена последней версии на момент выхода этого видео составляет $24. Однако в сообществе модификаторов Windows к этой программе относятся скептически из-за ее плохой оптимизации, которая может создать неоправданную нагрузку на процессор и видеоадаптер. Пик Windows Blinds пришелся на эпоху Windows XP, а программа до сих пор так-то обновляется, пусть и достаточно редко. Последнее обновление датируется концом декабря 2022 года. Windows XP. И вот на эпоху вышеупомянутой ОС как раз и приходится плато явления кастомизации. Программ по кастомизации и улучшению оформления системы становилось все больше, да и сама Microsoft вносит свои 5 копеек. Windows XP привносит с собой редизайн, заставив систему выглядеть более объемной, цветной и дружелюбной к среднестатистическому пользователю. Все-таки система для всех, не только для профессионального и рабочего сектора, как Windows NT и Windows 2000. Да и с Windows XP появился собственный движок тем, и тут-то понеслось. Десятки тысяч тем, различные коллекции, сайты, тематические CD-диски и, конечно же, пакеты оформления.
Рассмотрим только самое необычное и интересное, на мой взгляд. К слову, интересный факт. Система тем Windows до сих пор не имеет полную документацию. Намеренно ли это сделано или нет, неизвестно. Наряду с людьми, которых новый стиль системы вполне себе устраивал, находились и хейтеры, высказывающие претензии к нововведениям. А-ля, эти редизайны только больше жрут азу, что это за мультяшность, а где серьезность-то? Но энтузиаст под никнеймом Vertigosity выпускает на DeviantArt программу под названием Inexperience Patcher, пакет, который откатывает всю дизайнерскую новизну Windows XP к уровню Windows 2000, хотя такой откат можно сделать и собственными силами, эксклюзивно с опозданием 18 лет показываю. Для этого вам нужно иметь компьютер, установленную Windows XP любого языка, мышь и прямые руки. При каком-либо отсутствии одного из необходимых компонентов для начала работы следует найти альтернативное решение и руководство. Во-первых, начнем с самого важного. Установим классическую тему. Далее включим классический вариант входа в систему. Установим классическое меню пуск и опустошим фон рабочего стола. Вуаля! Готово! Даже паков не нужно. А на этом все. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк под этим видео. Если без шуток, то Inexperience Patcher очевидно возвращает иконки и дизайнерские плашки из Windows 2000 почти во всех частях системы. Только в окне о программе и в боковой ленте пуска будет написано Windows 2002. Забавное напоминание о том, что система по функционалу у вас чуть лучше, чем оригинальная 2000-я. А мы идем дальше. И да, реально на канал подписывайтесь, вы никак не пожалеете об этом. Все же, давайте дойдем до 100 тысяч подписчиков. Ну, пожалуйста. А вот следующая программа уже будет поинтереснее. ISOPAC. Данная программа позволяет превратить XP не только в Windows Vista, но и Windows 7 и macOS X. На данный момент в свободном доступе имеется только 4 и 5 версии. Последнее обновление программы датируется 6 февраля 2011 года. Программа является полностью бесплатной и имеет в комплекте не только темы и экран входа. В пакете имеется множество стороннего ПО, как гаджеты рабочего стола, симуляция эффекта аэро в виде True Transparency, пуска а-ля Vista благодаря программе V-Start, симуляция кнопки пуск V-Orb и так далее. Когда мы запускаем ISOPAC, то нас сразу спрашивают, какой конкретно стиль мы хотим выбрать. Соответственно, нам дают 3 варианта. Переделать в Windows Vista, переделать в Windows 7 или вообще в macOS X. В связи с этим, в час ночи на моем телеграм-канале «Любопытство ради» мне приспичило запустить опрос. Результаты опроса показали, что телеграм-аудитория хотела бы видеть переделку под Windows 7 и macOS X. Почему бы и нет? Программа установки здесь очень интересная, как в дизайне, так и по этапам. Программа сначала заставит нас принять лицензионное соглашение. Позже любезно спросит о варианте переделки, изменять уже установленную систему или интегрировать это все деяние прямо в ISO-образ. Покажет список компонентов и позволит выбрать список желаемого стороннего софта для установки. Для каждого варианта он разный, кстати. При установке также можно указать создание точки восстановления и прочие дополнительные мелкие параметры. Сам процесс переделки происходит быстро и в фоне. После перезагрузки перед нами показывается совершенно иная система в плане дизайна. Да, тут еще изменяется и экран загрузки. И на этом моменте начинается косяк. Не запускается сторонний софт, его приходится открывать вручную, но неважно. Все прозрачности и эффекты на панели задач, окнах осуществляют программы V-Glance, V-Start и True Transparency. Надеюсь, я произнес это правильно, если нет, то поправьте в комментариях, я наоборот рад буду. Симуляцию AeroPeak осуществляет программа Flip 3D. Похоже ли это на Windows 7? Издалека да, вблизи нет. В общем, назвать это правдоподобным можно с очень сильной натяжкой. Увы. Если серьезно, то из ограничений движка тем, компонентов и системной оконной метрики прям полностью превратить Windows XP в Windows 7 технически невозможно. А с macOS тут вообще все забавно, ну посмотрите сами. Даже я, человек, который кроме iPod Touch на iOS 4 никогда не имел какого-либо устройства Apple, а тем более MacBook'а, скажу, что это ну вообще не похоже. Но оно никак не вписывается в оригинальный вид системы, как будто наложили в тряпочку и все.
Crystal XP передает Windows XP стиль а-ля KDE 3 и Linux дистрибутивов середины 2000-х. Меняется, как и в прошлом случае, практически все, вот только указатели мыши не затрагиваются. В принципе, дизайн так-то неплохой. Иконки в стиле Fruitiger Aero, кнопки управления окном из macOS. Так-то на оксидженовский KDE это, конечно, мало похоже. Скорее, это что-то из разряда оригинального, но все же приятный вид. Ничего особого, как итог. Вот с XSpice уже немного интереснее. Программа родом из начала 2000-х, приблизительно 2003-2004 год. Но по данным форума MSFN, темы об этой программе датируются 2004 годом. Целью программы является, цитата, «расширение графического интерфейса системы Windows XP в виде замены большинства значков, анимаций и плашек, отличных от XP, которые Microsoft всегда игнорировала». И в чем-то автор программы прав. В Windows XP можно было встретить места, где красовались значки из прошлых версий. Хотя Windows 11 тоже много чего достать можно, уж поверьте мне. Последняя версия программы вышла в 2009 году. Также поддерживает возможность интеграции в ISO-образ и имеет в себе несколько стилей в комплекте. Как официальное в виде Media Center и Embedded, так и собственное по типу DarkSide и XSpice 3.2. Скажу честно, как бы это забавно ни звучало, но это пока самый адекватный пакет, который я показывал в видео. Систему не портит, сторонними программами не захламляет. Можно увидеть только Task Switch XP. Программа так-то наоборот полезная. Легок к удалению, по сути предъявить нечего. А стиль, который сейчас перед вами красуется в этом видео, вы могли явно видеть где-то раньше. Как итог по XSpice, скажу, что у данной программы существовал официальный сайт с возможностью скачивания исходников программы. Но, увы, сохранить их не удалось. После выхода Windows Vista и Windows 7 популярность подобных пакетов оформления стала постепенно падать. А ведь верно, зачем как-либо глобально украшать систему, если ее стоковый дизайн вполне себе симпатичен и не требует каких-либо корректировок? Можно просто установить что-нибудь мелочное по типу T-Clock. Однако еще находились люди, которые делали пакеты оформления и под эту операционную систему, но они начинали становиться страннее и бессмысленнее. Вот, например, можно взять Windows 7 Elegant. Он, по сути, ничего не делает, кроме изменения картинок рабочего стола в стандартных темах и экране входа, добавления картинок слева в окнах настроек, памятки о командах в окне «Выполнить» и кучи новых виджетов. New Look делает точно так же, только чуть страшнее и с темой, которая на любителя. Windows 8 Transformation Pack от разработчика под никнеймом Windows X обещает переделать Windows 7 в Windows 8. На начальном этапе нам предлагают выбрать новый системный шрифт, вид нового UI, Charms Bar или полноценный полноэкранный пуск и добавление аватара пользователя на панель задач. Процесс редактирования происходит очень быстро, как будто там много менять надо. И спустя перезагрузку нас встречает а-ля Windows 8 с логотипом Windows 7 на экране приветствия. Ну, знаете, Windows 8 это тоже своего рода Windows 7, только на одним числом больше. Меню-пуск сделано через программу NewGen. Выглядит очень дешево. Но системная тема вполне себе неплохая. Как вы думаете, стал ли здесь новый пуск основным на замену старому? Нет. При нажатии на кнопку «Пуск» в панели задач нам открывается обычное меню из Windows 7, а при нажатии клавиши Win уже из Windows 8. Ладно, лол. Больше ничего нового здесь нет. Ну курсоры другие, ну звуки из оригинальной Windows 8. Там все нормально. В папке с программой можно найти и второй вариант Modern UI-ного пуска, и оно более адекватное. В правом нижнем углу панели задач можно заметить вот такую картинку. Это наш якобы аватар, при нажатии на который открывается меню настроек аккаунта, как в бета-версиях Windows 8. Только вот к релизу это не дошло, и данный функционал был убран, так и оставшись в Developer Preview. Практического смысла в этой штуке не вижу, как и смысла ее присутствия прямо сейчас. Удаление программы происходит не до конца, некоторые хвосты придется удалять вручную. И да, от Windows X еще существует не только Windows 8 Transformation Pack, есть и Windows 10, и Windows 11, и macOS. Последнее я тоже ради интереса скачал. И о боже мой, это еще хуже, чем было в ISO Pack на Windows XP. Эти кнопки, наполовину неработающие программы.
Хотя на что я надеюсь вообще? В принципе, достаточно. Идем дальше. На этом моменте пришла пора рассказать о приложениях, которые могли редактировать интерфейс, в разной степени конфигурировать работу системных процессов и их компонентов. Конечно, список здесь не полный, но я перечислю те программы, которые сам видел, сам кое-как пользовался ради фана лет 10 назад на старом ноутбуке и, само собой, знаю об их существовании. Можно начать со StyleXP, программой, которая позволяет настраивать внешний вид Windows XP и, как ни странно, сервер 2003. С помощью этой программы можно менять темы, цветовую палитру, стили окон, создавать свой дизайн загрузчика и экран входа в Windows. Все на ваш вкус и цвет, все очень удобно рассортировано по вкладкам в левом меню, и имеется также много тонких настроек. Программа создана компанией TGT Soft, является проприетарной и платной, $20. Но программа давным-давно не обновляется, как и информация об этой компании. Существует ли она вообще на данный момент или нет? Непонятно. При первом запуске программы пользователю предлагается применить тему Panther Visual Style, несколько напоминающая первой версии macOS X, но без той популярной панели, которая применяется при помощи стороннего ПО типа Rocket Dock или Nexus WinStep. Программа использует систему тем Windows и как бы пытается быть надстройкой над ней, расширяющей ее функционал. Применив тему, вы можете настроить каждый компонент самостоятельно и поменять его визуальный стиль. Для каждого стиля в программе доступны альтернативные цветовые схемы и шрифты. И да, программа позволяла устанавливать тему, не имеющую цифровую подпись. Подобные темы по стандарту установить нельзя. StyleXP работает путем исправления файла uxzim.dll. Если первые версии программы исправляли этот файл на диске путем банальной подмены, то в нынешних подмена происходит уже в памяти, так как служба тем запущена и, соответственно, uxzim.dll уже загружен. Но напоминаю, что при тестировании подобных программ создавайте точки восстановления и копии системных файлов. Хотя, извините меня, кто этой программой сегодня будет пользоваться вообще, серьезно. Максимум для тестирования на виртуальной машине, которую не жалко спортить и потом нажать «Откатить» в VMware, я не знаю. Ну да ладно. Программы Logan Studio и Bootskin позволяют создать свой экран приветствия и экран загрузки для Windows XP. В отличие от StyleXP, программа Bootskin использует несколько иную концепцию установки собственной картинки загрузочного экрана. Если StyleXP делала клон ntvskernel.exe и пихала его в параметр kernel файла в Bootin, то Bootskin загружает драйвер вид stab.sys во время загрузки системы и пихает указанную вами в программе картинку, без какого-либо изменения системных файлов, что важно. А Logan Studio просто Logan Studio, ничего особенного. Предназначение программы понятно сразу. Данные программы были выпущены компанией Stardock и являются полностью бесплатными. Icon Packager. Из названия, опять же, сразу раскрывается предназначение программы. Позволяет менять иконки по всей системе посредством применения наборов. Автором является все та же Stardock и стоит на данный момент $10. Вот подумайте, в этом видео здесь встречается несколько программ от Stardock. И это не реклама. В 2000-е их софт был одним из популярных в сфере кастомизации, а за счет того факта, что большинство их приложений имели только триальный период и просили денежку за его покупку, то нехило не так денег подняли. Ticloc – простая программа, которая разрешает не только настроить внешний вид часов на панели задач, но и расширяет функционал. Будильник, развернутый календарь, собственный дизайн. Простенько и со вкусом. Metadate. Тоже простенькая программа от японца Шинохара Такаюки, которая позволяет поместить программу в 3D пространстве. Выглядит это красиво и опять же очень просто. Программа 100% работает на Windows 98 и XP, и с некоторыми недостатками на современных версиях системы. Кроме стороннего ПО, существовало и портирование каких-либо функций из новой тогда Windows Vista. Среди таких являются гаджеты рабочего стола. Ничего нового. Все их видели, почти большинство их, наверное, пробовало, закрывало и забывало о существовании такой функции. Но я лично ими пользовался. Было удобно смотреть за показаниями нагрузки системы, не открывая при этом диспетчер задач. И, наконец, BumpTop.
Трехмерная среда рабочего стола, которая превращает обычный плоский рабочий стол в некоторое подобие куба, а значки в их трехмерное подобие. Для большей реалистичности в программе реализованы физические эффекты, удары и подбрасывания. Укладывание значков производится при помощи четко определенных жестов. Также здесь присутствуют мелочные виджеты а-ля заметки и фотогалерея. Первая версия программы была выпущена 8 апреля 2009 года в виде демо и платной про-версии, однако прожила она довольно недолго. 30 апреля 2010 года автор программы заявил о конце поддержки своего детища, а несколько дней спустя вышла новость о том, что программа была приобретена Google и позже наработки программы были применены в Android 3.0. Помните то видео, где я обозревал идеальную в плане дизайна Windows 11? Rectify 11 называется. Катализатором всего этого деяния стал выход первого выпуска Windows 11 и очень кривого редизайна. В системе переписали панель задач, но при этом лишив ее некоторого функционала по типу drag and drop. Было введено новое контекстное меню, которое не было применено во всех уголках системы. Некоторые приложения имеют отголоски с прошлых эпох. Разделы, дебютировавшие в Windows 10, не были переделаны под Windows 11 и прочий другой перформанс, который можно заметить при глубокой работе с системой. Но тот Rectify 11 распространялся в виде кастомной сборки Windows, а сейчас это переросло в обычную маленькую программку, которая может быть установлена на уже имеющуюся систему. Во время установки нам сделают следующее. Спросят, хотим ли мы это установить или обновить, если уже установлено, либо удалить это все. Покажут соглашение и примечания о том, что данная программа не является каким-либо проектом Microsoft. Дадут выбор компонентов к установке. Здесь тут темы, различный мелкий софт, прочие фишки. И завалят вопросами насчет персонализации. Какими мы хотим видеть контекстное меню, какое оформление желаем применить и создавать ли точку восстановления. В конце установки система будет иметь вот такой внешний вид. Как дополнение мы встретим множество новых системных анимаций, единый дизайн контекстных меню по всей системе, гаджеты каким-то боком, которые практически никак сюда не подходят. С виду все классно, прикольно и приятно. Но и эта программа не без греха. Стоит взглянуть на приложение для подключения по RDP, WordPad и на вот такой шедевр в проводнике. Полезен ли подобный тюнинг или нет, самому сложно сказать, каждый решает самостоятельно. А вот с виду проделанной работой выглядит достойно. Все же есть к чему стремиться. А каков смысл подобных пакетов на данный момент? На сегодняшний день востребованность в таких пакетах оформления практически упала до нуля. По сравнению со сторонними темами оформления, которые еще можно где-нибудь встретить на компьютерах, подобные сборники по переделке системы по факту вымерли. Весь дизайн, который предлагает сама система, вполне себе неплох и в некотором смысле приятен. Ну, это я сейчас за себя, конечно, сказал. А что думаете вы, пишите в комментарии. Рад всяческим дискуссиям. Да и по поводу самой кастомизации хочется пару слов сказать. В эпоху Windows XP существовало множество тем различных жанров, а сам движок тем открывал путь к множеству возможностей для экспериментов по созданию собственного стиля, уникальности и персонализации рабочего стола. К слову, даже Microsoft когда-то свои темы делала и выкладывала в интернет, поддерживая таких энтузиастов. Но со временем возможность тем стала урезаться, и сейчас официальные темы содержат максимум только обои да звуки, потому что большего уже как-то и не нужно. В Linux же возможности кастомизации, само собой, намного шире. К примеру, в самом KDE. Ты можешь совершенно спокойно изменить системный шрифт, пакет иконок или звуковую схему, скачав из каталога KDE или установив вручную. Но я в Linux-системах не особо силен по сравнению с Windows, которой я почти 14 лет отдал. И, по крайней мере, у меня есть совесть, чтобы признаться, а не выдавать буквы на калькуляторе как за баг. Даже если вы хотите украсить компьютер какой-либо темой оформления, не забывайте две вещи. Откройте WinVer и посмотрите, какая у вас версия Windows на данный момент. И при поиске темы будьте очень внимательны. Сравнивайте требования темы к версии Windows и возможные комментарии от пользователей, чтобы в конечном итоге не получить вот такой казус. Алло! Это так и должно быть? Где вообще что-то? Кроме пакетов оформления, существуют и различные мелочные программы, которые могут приятно и без таких приколов разнообразить свою систему. Однако об этом мы поговорим в следующих видео. А в завершение этого видео хочется спросить еще один вопрос. Что нравится больше?
максимально персонализированная система или система с единым минималистичным дизайном? Или все же вы любитель нейтрально устоявшегося внешнего вида? Свои ответы пишите в комментарии. Да и как-то много получилось интерактива, простите. На этом пока все. Ставьте лайк, если вам понравилось это видео. Не забывайте подписываться на канал, чтобы не пропускать новый интересный контент. И вместе интереснее. Огромное спасибо людям, которые поддерживают канал, и вам всем за просмотр. До новых встреч, дорогие друзья.